себе дед да баба. Дед говорит бабе: «Ты, баба, пеки пироги, а я запрягу сани да поеду за рыбой». Наловил дед рыбы полный воз. Едет домой и видит: лисичка свернулась калачиком, лежит на дороге. Дед слез с воза, подошел, а лисичка не шелохнется, лежит как мертвая. «Вот славная находка! Будет моей старухе воротник на шубу!» — подумал дед, взял лисичку, положил на воз и поехал дальше. А лисичка улучила время и стала выбрасывать полегоньку из воза все по рыбке да по рыбке, все по рыбке да по рыбке. Повыбросила всю рыбку и сама ушла. «Ну, старуха, знатный воротник привез тебе на шубу». «Где?» «Там, на вазу, и рыба, и воротник». Подошла баба к возу, ни воротника, ни рыбы, и начала ругать мужа. «Ах ты, такой-сякой, ты еще вздумал обманывать?» Тут дед смекнул, что лисичка-то была не мертвая. Погоревал, погоревал, да делать-то нечего. А лисичка тем временем собрала на дороге всю рыбу в кучку, села и ест. Приходит к ней серый волк. «Здравствуй, сестрица!» «Здравствуй, братец!» «Дай мне рыбки!» «Налови сам, да и кушай!» «Я не умею!» «О, это легко! Я же наловила!» «Ты, братец, ступай на реку, опусти хвост в прорубь, сиди да приговаривай! Ловись, рыбка, и малая велика! Ловись, рыбка, и малая велика! Рыбка к тебе сама на хвост нацепится! Да смотри, сиди подольше, а то не наловишь!» Волк и пошел на реку, опустил хвост в прорубь и приговаривает: «Ловись, рыбка, и мала, и велика! Ловись, рыбка, и мала, и велика!» Вслед за ним и лисица явилась. Ходит около волка, да причитывает: «Ясни-ясни на небе звезды, мерзни-мерзни волчий хвост!» «Что ты, сестрица, говоришь?» «А то я тебе помогаю!» А сама плутовка поминутно твердит: «Мерзни-мерзни волчий хвост!» Долго-долго сидел волк у проруби, целую ночь не сходил с места. Хвост его и приморозило. Пробовал было приподняться. Не тут-то было. «Эка, сколько рыбы привалило, и не вытащишь!» — думает он. Смотрит, а бабы идут за водой и кричат, завидя серого: «Волк, волк, бейте его, бейте его! Волк, волк, бейте его, бейте!» Волк прыгал, прыгал, оторвал себе хвост и пустился без оглядки бежать. «Хорошо же!» — думай. «Уж я тебе отплачу, сестрица!» А лисичка-сестричка, съев рыбку, захотела попробовать, не удастся ли еще что-нибудь стянуть. Забралась в одну избу, где бабы пекли блины, да попала головой в катку с тестом. Вымазалась и бежит, а волк ей навстречу. «Вот как ты учишь рыбку ловить! Меня из-за тебя всего исколотили!» Лиса ему говорит: «Эх, братец, у тебя хвоста нет, зато голова цела, а мне голову разбили, смотри, мозг выступил, на силу плетусь!» «И то правда. Где уж тебе, сестрица, идти? Садись на меня, я тебя довезу!» Села лисица волку на спину, он ее и повез. Вот лисица едет на волке и потихоньку поет: «Битый не битого везет, битый не битого везет!»
Что ты, сестрица, говоришь? Я, братец, говорю, битый битого везет. Так, сестрица, так.